Всем привет! И вы на канале... Сейчас дай камеру сменю. Смайлики вперед. И со мной Виктория Плей. И Безман. Мы сейчас будем гулять по заброшкам. Вон там идет охранник. Там охранник идет. И мы сейчас вернемся. Ребят, пришел охранник, и мы сейчас идем гулять по заброшкам, да? Я помню, я уже выпускала на канал видео с Дашей и Светой. Вот, у них нет канала, но они просто мои одноклассницы. И вот. И мы снимали видео, как тоже гуляли по заброшкам. Вот, и нам идти именно в то место. Ой, я не хочу туда идти. Нигде не бойся, там не страшно. Да, я снимаю. Там кто-то есть. Идемте быстрее. Вика убежала. Ребята. Вика, там никого нету. Ребят. Блин, там едет машина. Ребят, Вика боится, и мы еще там потеряли Настю. Вика, идем. Хотя бы Настю закричим. Сейчас мы будем звать Настю, ведьму. Выходи сюда. Ну, к нам, Вика просто туда боится идти, из-за той двери. Вика предлагает через другой путь пойти. Нет, видео скучное, когда будет. Ребята, мы сейчас уговорили Вику пойти именно в тот путь. Вика. Да, Вика, не бойся, видишь, там свет. Все, сейчас мы тихо, и вы просто... Нету там никого, Вика. Это нормально, это самая обычная стоянка. Ребят, смотрите, кто-то Вику влюбился. Вот видишь, Вика, это стоянка просто... А я помню, мы гуляли на самой нижней стоянке с Дашей и Светой. Да, там были всякие надписи. Даша их все время фотала. Да. И, короче, я... Тогда было серьезно. И заходите на мой канал, ищите видео. Они как-то... Вы видите там Свету либо Дашу. Но лучше вам пересмотреть все мои видео. А я помню, как мы сюда с Викой заходили. Она меня видит? Это просто фонарики, Вика. Там моргал свет, я не знаю, сейчас моргает, нет? Вот там. Это не 5 ночей с Фредди. Это реальная жизнь. Может, ниже пойдем? Уже будем наблюдать, как моргает. Ладно, мы идем. Видите, какая-то лужа огромная. Ладно, будем тихо. Вик, видишь, это та же самая стоянка. Вот мы бы оказались тут же, только через этот ход мы бы там 3 шажка опять, максимум 10 сделали бы. И все, мы бы уже тут оказались. Только там просто через лестницу. Там все люди передвигаются. Вот. И, ребят, подписывайтесь на мой инстаграм, на Викин инстаграм, на мой ВКонтакте, на Викин Квай, я не знаю. Опять свет прыгнул. Я не знаю, было это видно видео. Что, мы сюда пойдем? Я думаю, через ту лестницу. Давайте домой! Нет! Да, все, мы домой, Настя, нам домой. Зачем? Нам реально домой. Вика, бежим! Реально была гроза. Это было очень страшно. Вика, бежим. Что страшно, что ли? Нет, мама сказала, когда уже гроза, видишь, как небо потемнело. Вика, домой бежим. А видео будет вот так вот. Реально. Сверкнула.
Видите, как небо потемнело? Вот какое у нас лето. Всем привет, у меня телефон погас, и видео остановилось. Мы снимаем еще одно видео. Вторую часть. Вика, идем. Мама сказала, будет дождь. То будет дождь. Нам сразу надо домой. Давай бежим. Я не знаю, короче, где видно. Настя. Ой. Она, наверное, продолжала дальше. Это реально жесть. Ой. Ой. Ой, больно. Дождь усиливается. Вика, что это машина вроде бы. Нет. Все, ребят, увидите нас в лифте. Когда громко сверкнуло, мы обописались. Настя, ну блин! Да блин, ну честно, не смешно. Мне понравилось. А пойдемте лучше по лестнице. Мы уже задолбали вообще домой. Пошли в подвале. Вика, идем по лестнице. Ребят, мы идем по лестнице. Ребята, реально, вы видели там... Вот для нас это было страшно. Вика даже... Мне понравилось. Да, там реально опять дождь полил огромный. И если с этим будет такой же, То я поднимаюсь только на нем. Нет, то я поеду по лестнице. Пойду, вернее. О, с нами еще кто-то идет. Туда не идите, там свет выключается. Ну, он везде мигнул, а не там только. Ребят, мы вернулись домой. Мы с Викой посмотрели, ко мне домой вернулись. Мы с Викой посмотрели те видео, которые мы сняли. Это было капец. Сейчас даже молния сверкнула, дождь закончился, как бы. Я вот с окна вижу, что дождь закончился. Видите, какое-то небо хмурое. Мы с Викой пришли домой. Это реально жесть. Это попа. И если вам реально стало страшно за нас, то что, блин, там гроза, что там с лифтом? Ребят, все нормально, мы Только дома. не думайте, что мы это специально сделали, как бы темный экран, реально. Это, была правда. Вика, даже вы слышали, Вика обиделась. Только я не стала снимать, потому что к нам консьержка подошла. И вот мы никак не закончили. Вот. И всем спасибо за просмотр. С вами была я, Соня, с канала Смайлик Вперед. И Виктория Плей, Вика Крут. Всем пока. Всем пока.